Лина, вставай, быстро! Ты опоздаешь? Интересно же, куда я опоздаю, если я никуда не хожу? Ну как же, ты опоздаешь на филармонию. Я тебя ведь записала туда. О, точно. На эту поганую филармонию я не пойду. Ясно? Ну как? Я же записала тебя. Ты не можешь. А я могу. Ой, мама, когда ты поймешь, что мне наплевать на эту филармонию, музыку? Я хочу рисовать. Надеюсь, я ясно изложила свой факт. Анжелина Райт, а ну быстро вставай со своей постели, живо умываться и бегом на филармонию. Ой. Я прям, мама, испугалась. Слушай, а езжай ты к своему мужу. Как его? Твой муж вообще-то и мой муж и твой отец, в принципе. Знаю. Ну так езжай к моему папочке и отвали от меня. Прошу. Да ты как с матерью разговариваешь? Тебе нужно вымыть рот с мылом. Не слишком ли деревенские приемы вы используете, мадам? Ну, знаешь, я звоню твоему отцу, и я уверена, ему не понравится это все. Ну и, пожалуйста, звони своему отцу. Я не собираюсь никуда идти, ни на какую филармонию. Слишком честь высока. Ну что еще? Кто звонит столько в такой час? Ну что? О, да, привет, Маргарет. Я тебя не узнала. Да, опять сбучка с мамой. Она меня заставляет на филармонию, конечно же, идти. Да, она меня туда вводит, как будто она обязана перед ней. Реально. Ладно, а как ты? Завтра поедешь на море. Ну, и куда же? Ясно. В свою Францию. Хотя какое там море, кстати говоря? Там же вроде его нет. Ладно, не буду с тобой спорить, а то думаю... Короче, ладно, я ничего не думаю. Не хочу тебя обижать. Ну так... да, значит, мы сможем сегодня встретиться? Как нет? Мы же договаривались. Ладно. Окей. Пока. О боже, какой беспорядок! А ну быстро все прибирать. Ой, ну что, отцу позвонила? Он пока что занят. Но я уверена, когда он освободится, он тебе так надерет. Через телефон? Хороший факт. Только, мам, я не понимаю, вы сами не можете мне надрать зад, или вы так трусите, или боитесь свой маникюр сломать, что боитесь? Мисс Мамочка. Лина! Лина, ты в порядке? Лина, ты не ушиблась? О, Господи, мама, не волнуйся, это всего лишь сидушка. Да, но ты могла ушибиться. Я так за тебя волновалась. О, да.
Мам, я уверена, когда я уеду во Францию, нетушки, в Англию ты будешь так переживать, что это вообще... Ты никуда не поедешь. Это почему? Да потому что я не разрешаю. И просто потому что мы уезжаем Мы с отцом уезжаем в командировку. Поэтому вот. Что? Ну так нечестно. Честно. А теперь давай, прибирай. Я не собираюсь это все за тебя делать. Ну, нетушки, хочешь, прибирай, а я не собираюсь. Все. Да куда ты опять намылилась-то? А? Лина! Я намылилась туда, куда нужно. Лина, а ну быстро иди сюда. Нужно поговорить. И по-нормальному. Живо! Ну все. Ты меня, Лина, выбесила.